Добрый день, уважаемое профессиональное сообщество нашей республики. Мы рады приветствовать вас на вебинаре, который проводит Коми Республиканский институт развития образования. Сегодня мы будем с вами рассматривать вопросы организации и проведения Республиканской олимпиады по коми-языку, коми-литературе, коми-фольклору, литературе республики Коми и историческому краеведению. Я хочу вам напомнить, что именно сегодня, 25 февраля, начинается прием заявок. Он продлится до 26 апреля 2019 года. Приказом Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми утвержден порядок проведения данной олимпиады. Мы очень надеемся, уважаемые коллеги, что вы уже знакомы со всеми позициями, которые представлены в данном приказе. Но мы бы хотели сегодня еще раз внимание обратить на тот факт, что начиная с этого года данная олимпиада вошла в федеральный перечень олимпиад, интеллектуальных и творческих конкурсов, мероприятий, которые направлены на развитие интеллектуальных и творческих способностей обучающихся. Нам очень важно, что начиная с этого года мы активно будем работать не только с муниципальными образованиями нашей республики, но привлекаем обучающихся и с других субъектов Российской Федерации. Уважаемые коллеги, я очень надеюсь, что в этом году увеличится количество участников, будут представлены качественные работы, которые позволят нам выявить самых талантливых и одаренных детей по этнокультурному образованию. Я очень надеюсь на вас, педагоги, потому что вы являетесь наставниками наших обучающихся. Именно от вашей профессиональной позиции, конечно, зависит то отношение к коми-языку, коми-литературе, к литературе Республики Коми, истории нашей республики, которая формируется у наших обучающихся. И, конечно, олимпиада способствует формированию высокой степени мотивационного отношения именно к этнокультурной составляющей именно нашей системы. Уважаемые коллеги, мы более подробно сейчас остановимся на порядке организации олимпиады, и я передаю слово Екатерине Валерьевне Поповой, исполняющей обязанности лаборатории развития этнокультурного образования. Также к нам присоединится Светлана Семеновна Мусанова, методист лаборатории нашего института. Уважаемые коллеги, желаю вам профессиональной успешности. Очень надеюсь, что мы с вами встретимся уже на подведении итогов важной не только республиканской, но уже и федеральной олимпиады. Всего доброго! Здравствуйте, уважаемые коллеги! Как было уже сказано, основные моменты по организации и проведению данной олимпиады вы можете ознакомиться в приказе и в положении Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми от 7 февраля 2019 года. Все основные моменты там прописаны, но все же еще раз сегодня мы хотим пройтись по основным позициям. Данная олимпиада стартует сегодня, 25 февраля, и продлится она до 26 апреля. Как сказала Галина Владимировна, необходимо всем муниципалитетам, так скажем, заявиться уже до 28 февраля. То есть до конца недели мы ждем такие, так скажем, заявочки, а именно ответственных, чтобы в дальнейшем было понимание, с кем мы работаем и с кем мы проводим олимпиаду. Итак, учредителем олимпиады является Министерство образования, науки и молодежной политики Республики Коми, организатором Коми Республиканский институт развития образования. Основная цель олимпиады – это выявление и развитие у обучающихся языковых способностей, интереса к научно-исследовательской деятельности, к литературе, к истории и культуре Республики Коми.
Задачами Олимпиады являются: это повышение познавательного интереса обучающихся коми-языку, к литературе, фольклору, литературе Республики Коми, выявление и развитие индивидуальных способностей, а также воспитание чувств гражданственности и патриотизма у обучающихся. Итак, как уже было сказано, Галина Владимировна, данная Олимпиада вошла в федеральный перечень, поэтому возможности Олимпиады немного расширяются, не немного, а значительно расширяются. В этом году мы привлекаем обучающихся из других субъектов Российской Федерации, а именно к нам подключатся такие субъекты, как Ямало-Ненецкий автономный округ, Ненецкий автономный округ, Ханты-Мансийский автономный округ, Югра. С ними будем работать индивидуально, поэтому от них мы заявочки ждем до 1 марта. Но им также надо заявиться, что их обучающиеся готовы принять участие в данной Олимпиаде, и написать нам на электронный адрес, который вы видите на слайде. Для субъектов Российской Федерации срок установлен до 1 марта. Итак, данная Олимпиада проводится в 2 этапа. Первый, так скажем, муниципальный, с 4 по 31 марта, и второй, республиканский, 9 апреля. Если обучающиеся из других субъектов Российской Федерации все же изъявят желание участвовать, то в принципе им тоже нужно организоваться и пройти некий предварительный отборочный этап в своих регионах, а потом уже лучшие работы направлять к нам сюда. Олимпиада проводится по следующим предметам. В принципе, здесь ничего не изменилось ежегодно. Это такие предметные линии, как коми-язык, родной и государственный, коми-литература, коми-фольклор, литература Республики Коми и историческое краеведение. Участниками Олимпиады могут стать уже с прошлого года обучающиеся 8, 9, 10 и 11 классов государственных и муниципальных общеобразовательных организаций. Кроме того, есть возможность участия обучающихся 1 и 2 курсов средних профессиональных образовательных организаций. Количество участников первого муниципального этапа Олимпиады не ограничено и определяется муниципалитетами и образовательными организациями самостоятельно. Могут участвовать целыми классами, целыми потоками, целыми курсами по каждому предмету. А вот уже количество участников второго республиканского этапа Олимпиады определяется по каждому предмету отдельно максимальным количеством баллов, набранным по результатам первого этапа, и составляет не более 25% от общего числа участников по предмету от каждого муниципального образования и средней профессиональной образовательной организации. Я здесь думаю, в принципе, должно быть понятно, но если есть вопросы, спрашивайте, звоните, можете сейчас писать в чат. То есть, еще раз, на первом этапе могут участвовать, количество участников не ограничено, могут участвовать целыми классами, потоками, курсами, то уже к нам для участия во втором этапе республиканском здесь есть ограничения, и, так скажем, только лучшие работы будут к нам высылаться, те обучающиеся, которые проявили максимальное количество знаний по первому этапу, они будут участвовать, так скажем, во втором этапе. Итак, порядок организации и проведения Олимпиады. Как уже было сказано, первый этап проводится в период с 4 по 31 марта. Это у нас уже 4 марта, понедельник. Что для этого надо? Нужно, так скажем, до 28 февраля, это у нас четверг, до конца, так условно скажем, до конца недели муниципалитетам заявиться, а именно нужно определить ответственных за Олимпиаду и направить на данный электронный адрес
с указанием, ну, такую заявочку с указанием фамилии, имя, отчество ответственного, с указанием должности, контактной информации, чтобы дальше знать, с кем нам уже работать конкретно, на кого выходить, кому отправлять задания, от кого, так скажем, ждать, ну, какие-то результаты. Итак, на сегодняшний день какая у нас картина, Светлана Семеновна нам расскажет. Кто у нас заявился? Да, на сегодняшний день у нас поступили заявки от 7 муниципальных образований, я их могу перечислить, это Инта, Усть-Куломский, Сысольский район, Сыктывдинский, Усинск, поступила заявка от Сыктывкара, Карткировского района и Сыктывдинского района. Уважаемые коллеги, до 28 февраля осталось не так много времени. Мы бы хотели пожелать, чтобы вы побыстрее определялись с лицами, которые будут заниматься организацией, проведением данной Олимпиады на местах, и отправляли ваши заявки на электронный адрес Олимп2019, поскольку в пятницу мы будем отправлять критерии, а также темы исследовательских проектов, и уже с понедельника обучающиеся начнут работать с данными темами и готовить свои исследовательские проекты. Да, спасибо, Светлане Семеновне. Итак, муниципалитеты, которые были названы, это у нас, значит, еще раз, кто не заявился, это у нас, к сожалению, еще Воркута не заявилась, Кайгородский, Княжпогосский район, Усть-Вымский район. Ну, ждем от вас Прилузский район, Кайгородский, Усыльма. Мы ждем от вас какой-то контактной информации ответственных, так скажем. Итак, ответственные, еще раз обратим внимание, несут ответственность за неразглашение содержания олимпиадных заданий, потому что именно им будут направляться задания республиканского этапа. Кроме того, мы с ними работаем по аналитическим отчетам, по рейтинговым таблицам, а также от них мы, опять же, будем ждать сканированные исследовательские работы. Поэтому прошу к данной работе отнестись серьезно. Итак, по блоку коми-язык родной и государственный. По данным предметам продолжительность Олимпиады составляет на обоих этапах 3 часа 50 минут. Для первого этапа олимпиадные задания разрабатываются муниципалитетами самостоятельно. Поступали уже вопросы, поступали звонки, прошлогоднее, ну, скажем так, может, не прошлогоднее, а задание 2017 года есть в доступе на портале «Открытое образование», портал Коми-школа. Во вкладке «Олимпиада по предметам этнокультурной направленности» размещены задания 2017 года, возможно, разместим, да, и есть необходимость, если есть такая необходимость, проработаем и до конца недели разместим задание 2018 года, прошлого года, поэтому вы их можете использовать, как-то видоизменять, и на основании этих заданий уже разрабатывать, возможно, свои самостоятельно и проводить свой первый этап по данным предметам. Это коми-язык родной и коми-язык государственный. Задания для второго республиканского этапа будет отправлять уже оргкомитет, мы будем отправлять 8 апреля. Дата проведения второго этапа, ну, мы обозначили 9 апреля. В связи там, возможно, с какими-то изменениями, ну, смотрите, по организации задача будет поставлена, в принципе, для всех одинаково, чтобы к 12 апреля, до 12 апреля необходимо всем направить будет работы участников. Кроме того, в этот же срок, к 12, ну, до 12 апреля, мы будем также ждать работы исследовательских проектов.
Далее следующий этап будет уже экспертиза этих работ с 15 по 21 апреля. Ну, условно скажем, 25 апреля у нас будет готов уже заседание, состоится экспертной комиссии, уже будет готов, возможно, приказ. Ну, 25 к 26 апреля мы должны Олимпиаду завершить. То есть, чтобы было понятно, до 9 апреля вы проводите республиканский этап по предметам коми-язык как родной и коми-язык государственный. До 12 апреля вы отправляете все работы, в том числе исследовательские проекты. То есть до 22 марта вы определяетесь с количеством участников, которые будут участвовать по предметам коми-язык как родной и коми-язык как государственный, а возможность писать исследовательские проекты есть у всех. То есть даже те участники, которые будут участвовать в Олимпиаде коми-язык как родной и коми-язык как государственный, у них есть возможность писать исследовательский проект по другим предметам, по тем предметам, которые заявлены в нашей Олимпиаде. Итак, да, как Светлана Семеновна сказала, по предметам коми-фольклор, коми-литература, историческое краеведение, литература Республики Коми, по данным предметам есть изменения с прошлым годом. В этом году определено, что форма будет написания исследовательского проекта, предлагаем обучающимся. Исследовательский проект они пишут в период с 4 марта по 4 апреля. С понедельника, чтобы в понедельник у вас уже обучающиеся и руководители видели темы, вам необходимо заявиться сейчас вовремя, чтобы в пятницу Светлана Семеновна все темы и критерии направила, и с 4 марта уже обучающие начали работу по написанию исследовательской работы, так скажем. Так, по поводу тем. Тем будет 2 как минимум для каждого класса. Что касается критериев, то критерии, данный вопрос, конечно, еще решается, но, скорее всего, они будут единые для всех предметов, и для коми-фольклора, исторического краеведения и литературы РК. По коми-фольклору, возможно, какие-то будут несколько свои иные критерии, но в любом случае они принципиально отличаться от остальных предметов не будут. То есть у детей будет выбор, по крайней мере, из 2 тем как минимум для каждого класса в соответствии с возрастными особенностями. Все темы подобраны. И получается, дети пишут, обучающиеся до 4 апреля, вы проводите, так скажем, на своем уровне в этот первый муниципальный этап свой отбор, экспертизу этих исследовательских работ, и уже до 12 апреля возможно, с коми-языком, да, если коми-язык кто-то еще будет писать у вас, все это направляете к нам сюда. Лучшие работы исследовательские, проектные лучшие работы по каждому предмету отбираете и лучшие работы направляете уже нам. Итак, к этому же, к 12, да, так скажем, к 12 апреля в приказе есть форма отчета, которая утверждена приказом, это приложение 4. Форма отчета рекомендуем направить данный такой отчет вместе с работами, да. Сначала это должно быть сопроводительное письмо, обязательно приложить к ней работы участников Олимпиады, кто пишет исследовательские работы, кто у вас напишет на 2 этапе коми-язык, родной государственный, эти работы прикладываем, и все это направляем до 12 апреля. Ну, в принципе, и в течение 12 апреля мы все работы направляем. Пожалуйста, не направляйте частично, близлежащим, возможно, удобнее будет сюда к нам их привести, чтобы не сканировать, поэтому смотрите сами. Если получается, близлежащие можете приносить на бумаге, отдаленные районы нужно будет сканировать работы исследовательские, ну, в печатном варианте, нам направляем до 12 апреля.
Ждем подтверждения, что Светлана Семеновна от вас работы получила, поэтому звоните, спрашивайте, ну, чтобы у нас никакая работа, ни один муниципалитет никуда не потерялся, не затерялся, потому что и в нежелательную почту уходят письма, поэтому будьте внимательны. Частично желательно не направлять, а именно вот таким ну, полностью и с сопроводительным письмом, с работами до 12 апреля мы от вас ждем. Итак, ну, требования какие? Обязательно, ну, олимпиадная работа должна содержать титульный лист, сам текст олимпиадной работы, то есть это язык может быть как коми, так и русский. Понятно, что по коми языку задание там на коми это будет коми, да, на коми языке все полностью. И если это дальше будет исследовательская работа, то, возможно, ее и по историческому краеведению, также, возможно, кому-то будет удобно по фольклору писать на русском языке. Значит, 2 языка, да, и на коми, и на русском можно. На титульном листе указываются обязательно полное название образовательной организации, название учебного предмета, фамилия, имя обучающегося, полностью желательно. Это все связано в дальнейшем с формированием приказа, поэтому особо хочу на это обратить внимание, чтобы все, если на этом этапе у вас будет все прописано правильно, то, возможно, и мы здесь постараемся все сделать ну, красиво, да, чтобы у нас никаких не было нюансов. Кроме того, обязательно указываем педагога, осуществляющего руководство олимпиадной работы, его должность, обязательно контактную информацию. Но все эти моменты, еще раз говорю, прописаны в положении, поэтому еще раз внимательно читаем, смотрим и на все эти нюансы обращаем внимание. Кроме того, значит, у нас будет по каждому предмету, по каждому классу выявлен победители и призеры, набравшие наибольшее количество баллов как по каждому из предметов. Награждаться будут дипломами и призом в денежной форме. Но это, опять же, возможно, по итогам будет отдельный вебинар, это тоже отдельная составляющая, отдельная работа, которая, как правило, тоже очень долго длится, поэтому особое внимание тоже на это хочу указать, чтобы все документы, все были представлены вовремя, чтобы у нас, ну, все получили, хотя небольшую сумму, но все обучающие были награждены. Кроме того, учителям, подготовивших победителей и призеров, также будут вручаться благодарственные письма. По итогам, итоговый приказ будет размещаться на официальных сайтах Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми, также на нашем сайте института и на портале этнокультурного образования, портале «Открытое образование Республики Коми». Ну и следующее, да, завершающее уже, наверное, что вся контактная информация представлена сейчас на слайде. Обязательно звоните, спрашивайте, ждем заявочки на электронный адрес, который указан на презентации. Все муниципалитеты, надеемся, будут участвовать, государственные профессиональные организации. Вы проводите также всю эту работу у себя проводите, пройдя все эти этапы. Так, ну на этом, наверное, все. Да, мы надеемся, что вы проявите интерес к этой Олимпиаде, будете активны, инициативны. Мы ждем ваших заявок, вопросов, предложений. Всего доброго. До свидания.